Депутат парламента Республики Молдова от партии социалистов Эдуард Смирнов вместе со своим помощником юристом приехали в Басарабяску впервые. Главной целью их визита был прием граждан по личным вопросам. Поскольку мы не можем людей помочь, не находясь у власти Республики Молдова, мы приняли решение, чтобы не помогать людям решать их свои частные вопросы при помощи приема граждан на местах. И вот мы выезжаем сегодня в понедельник в районы. Все депутаты нашей фракции, фракции социалистов и принимаем граждан. Люди приходят, каждый со своими проблемами, есть общие, есть личные. Поэтому мы объявили, что мы, Народная партия, мы будем делать все, чтобы быть ближе к людям. Мы будем привлекать всевозможные рычаги нашего давления, чтобы помочь. Это депутатские запросы, это в советах, это писать будем в министерство, в прокуратуру, куда угодно, лишь бы помощь дошла до людей. Желающих изложить свою проблему и найти помощь в ее решении оказалось немало. Валентина Маринова, чья квартира расположена на пятом этаже многоквартирного дома, уже не первый год обивает пороги с жалобами на постоянно текущую крышу. И хотя кровля была отремонтирована, от сырости хозяйку жилья это не спасло. Сделали, значит, эту крышу, но не на твердой основе, а на мягкой. После этого, этих работ, как пошел первый дождь, сразу же потекло. Я неоднократно обращалась, мне только обещали, обещали. И сейчас тоже сказали, позвонили, сказали, как прекратятся дожди, мы придем, устраним дефекты. А я хочу и требую, чтобы было на твердой основе. Нельзя же так жить, я же живой человек, невозможно же так жить. Либо требую одну комнатную, чтобы дали мне. Я не хочу тут двухкомнатную, оставляю, не могу. И лети мне куда. Жители города просили помощи и в решении других коммунальных вопросов. Поднимались и проблемы, которые можно решить только на международном уровне. В основном они связаны с получением российского гражданства или снятием запрета на пребывание в Российской Федерации. Ну, я работала в России, да, там ФМС, как бы нелегально на работе, документов не было. Ну, у меня отец выехал с 5 по 30 домой на голосование, и вот обратно уехал, мне отказали ему в разрешении ну, на работу, но все, в общем, с запретом остался. И вот пришла решить, чтобы сняли ему запрет, чтобы он мог ехать обратно, зарабатывать. В этот день в территориальном офисе партии социалистов побывало более 20 граждан района. Каждый из них пришел с надеждой на скорейшее решение своей проблемы. И думаю, что они нам помогут. Прямая связь с Россией ⁇ это очень важно. Конечно, помогут, я надеюсь очень сильно и доверяю им. Я знаю, что эти люди справедливые и помогут, я надеюсь. Надеюсь, потому что уже безвыходное положение. Завершая прием граждан, Эдуард Смирнов сделал свои выводы о том, как живут люди в небольших городах и селах. Людей не могут высказать свои проблемы, свои заботы, свои предложения, свою боль никому, потому что людей здесь никто не слушает. Это самое главное, что можно вывести из сегодняшнего приема. Даже если мы в этой проблеме мы не можем помочь, мы разъясняем, как ее можно решить, какие пути решения этого вопроса. И люди уходят от нас успокоены, даже тогда, когда мы просто разъясняем вопрос тот или иной вопрос. Как отметил лидер территориальной организации по СРМ Петр Пушкарь, жители района смогут задать вопросы депутатам и юристам не только в офисе партии. Есть люди, которые не могут, к сожалению, прийти как инвалиды. Мы будем их посещать сами лично, приезжать и смотреть ситуацию прямо дома. Но есть ситуации, которые люди нас вызывают на улицу, либо в какое-то определенное село, чтобы мы приехали с депутатом, увидели всю ситуацию. Поэтому мы будем выезжать и на места, смотреть там проблемы и пытаться вместе с людьми решить эту проблему. О дате проведения следующего приема граждан по личным вопросам представители партии социалистов обещали проинформировать население заранее.